Мы продолжим нашу трансляцію. Нагадаю, що поруч зі мною головне суддя змагань Че Украины України з Федерации голова Федерації Тратону Дніпропетровської області Сергій Лисов. Ми говорили з вами про е велогонщиків, а зараз ми вже бачимо і жінки готуються до свого першого старту. Да. Я одразу запитую, чому ось так е в період, коли чоловіки ще е долають дистанцію на велосипедах, вже готуються жінки. Чому е не робити це роздільно? вообще апчетав на чемпіонатах міра, на чемпіонатах Європи проводяться в різні дні. Но мы решили сделать вот показы, кстати, и на рыжих нашего Днепропетровского лидера, сильнейшую спортсменку Днепропетровщины. Вот, мы решили сделать гонку совместную совместить немножко когда мужчины пойдут на последний круг стартуют э, женщины они мужчины закончат велосипедный сегмент и будут проходить транзитную зону и убегут уже на бег когда закончат плавание женщины Среди, есть, это они... я разумею. чему на заработу разыграл для того чтобы для зрелищности хотелось все-таки для зрелищности, чтобы больше зрителей чтобы была да было параллельно мужчины бегут женщины едут все-таки а очень в, жарко. У в у в Европе, как работает? так уж так. Так делалось в Турции в некоторых кубках Европы. Мы видели так за рубежом есть варианты такие. Но в большинстве случаев отдельные проводятся отдельные э, заезды, старты для мужчин, отдельно для женщин. Но э, в данном случае, немножко для автолюбителей, мы решили пойти на встречу, чтобы <laughs> побыстрее открыть трассу, не задерживать. Для зрителей очень жарко, свыше 30 градусов, и зрителям тяжело. Поэтому решили совместить. Ну, вот мы впервые это делаем. Возможно, Теперь это... разумело, Сергей. Теперь зрозуміло. И вот сейчас представление спортсменок. Мы с вами говорили про правила. Представляете спортсменок вот ось старт, Так. И... И... кто тут лидер на сам порту плавания? В плавании здесь несколько спортсменок есть, которые очень быстро плавают, которые Мастера спорта по плаванию и в триатлоне уже достаточно опытные. Это прежде всего, конечно, Инна Рыжих из Днепропетровска, это э, Виктория Качан, Кировоград, э, Витолина Екатерина, чуть не забыл, из Черкас. Э, тоже два года все в триатлоне, но очень талантливая девушка, очень перспективная. Вот. И сейчас мы видим опять две группы. Сейчас нам покажут картинку. Мы, вот... Нет, пока почти вровень плывут. Сейчас они выбирают позицию, Это а наша их. спортсменка и на рыжих. Мы и сейчас увидим... Ваши по, по, подписчики по технике. Вот она плывет сейчас. Первый плывет качан слева, вы видите, это Кировоград, как я предполагал. Нет, я ошибаюсь. Это не Качан, это Витолина. Ну вот Витолина и Качан впереди. И третьи руки это и на рыжих. Вот красная шапочка вы видите, как бы так, третьим мы номер. Мы мы вот. Да, вот. Они все вместе плывут, и сразу лидирующая группа тоже формируется, лидирующая группа в плавании у женщин. Какие перспективы у Инны в этом сезоне, как вы Это Витолина, да. Э -э, я... у нее сам через две недели <пус> она принимает участие в этапе Кубка Мира. Должна принимать, мы заявлены на этот старт, и будем ехать. Это будет в Венгрии. А через неделю, 22 августа, она должна принять участие на чемпионате мира в эстафетной гонке в Швейцарии. И в начале сентября гранд-финал чемпионата мира в Пекине. Это вот наши ближайшие старты, которые, главные старты в этом сезоне. вы она может забуть олимпийскую лицензию. Вот на этих стартах, именно на чемпионатах мира, на этапах Кубка мира, на самых крупных стартах идут олимпийские очки, набирается олимпийский рейтинг. Вот она это заработать? Вот она на но еще... Много упущено, много упущено и банальная проблема финансирования, которая присутна во, во всех видах спорта, да, не дает возможности ей стартовать на этапах Кубка мира, на этапах чемпионата мира в Австралии, в Японии. То есть там где-то стоит очень дорого и мы... Ну и еще, честно говоря, она еще не совсем готова, может быть, к этим стартам. Хотя уже на, на европейской арене она достаточно прилично здорово смотрится. Да. Подожди, как борьба. Вот борьба. Это, как я говорил, Качан слева и справа Витолина. Качан Кировоград и Катя Витолина из Черкас. Они плывут параллельно, не хотят. Вот видите, красивая картинка, красиво смотрится. Девочки очень быстро плывут. Огибают, цепляются, как и многие. И вот третьим номером плывет рыжих. пытается догнать. А кто сейчас из украинских спортсменок может завоевать вот четвертая... лицензию? Сейчас хотелось посмотреть по, по технике. Саша Гришина четвертая плывет, тоже из Днепропетровска. Мастер спорта по плаванию в прошлом. Значит, из олимпийских, из наших девушек шансы, честно говоря, только у Елистратовой, по большому счету, потому что это опытная спортсменка, Деньки она уже участница. Она, она Житомир, я еще Скажите, а вы, вы часто говорите про Житомир, Житомирскую да, область, да, действительно, да. там центр это, русского триатлона Украины. Знаете, так получилось, это уже исторически, наверное, сложилось, так в Житомире условия созданы прекрасные. Само Житомир, для этого вида спорта? Именно для этого вида спорта. Это, вы знаете, в Житомирской области триатлон это спорт номер один. Соответственно, финансирование ни в одном виде спорта не получает такого, как, как триатлон. И некоторые из разных регионов, в общем-то, ребята переходят выступать за Житомирскую область. Ну, зараз тратлон у кос... Днепропетровска, да, возможно, да, да. и что-то э, будет... Э, Будем менять что-нибудь, пытаться изменить. Как лучшим чином для Днепропетровского тратлона, и, возможно, ну, на этом этапе... Мой будний да, центр будет да, у Днепропетровского. Да, да, <laughs> да, да, А умовы все есть у Днепропетровского для проведения прекрасные этого спорта? Прекрасные так? условия, как уже отмечают все представители различных областей наши, тренеры. И Голова федерации нашей украинской, президент федерации. Э, такого места в Украине никто еще не видел. Прекрасное место. До речи, мы тоже первый раз транслируем этот вид спорта. Действительно, его очень сложно было организовать эту трансляцию. И, до речи, это первое в Украине. Я, я не видел, еще... что мы нет. Трансляция 6... чемпионата Украины еще никогда не было. Это впервые. Ну, приятно, что мы тут тоже первые. Да, это приятно. Это оценили даже немногие не ожидали, что будет. Вот Гришна в желтой шапочке плывет. Это воспитанница милокостова Людмила Александровна, ее все знают. В плавании этого тренера все хорошо знают. Действительно красивая, в акватории Днепра. Да, да даже, да. даже гарни да. для прохода не тут ничего не скажешь. Вот рыжий плывет. Это, это ее техника. Активно плывет, хорошо плывет. Волны ей не мешают. И она пытается, она не пытается догнать лидеров, потому что она контролирует ситуацию и ведет группу за собой. Я думаю, она догонит лидеров. Она очень быстро проходит транзитную зону обычно. Голова Федерации триатлона Украины, сказав от, от, на початку нашей трансляции на урочистом открытии чемпионата, что возможно проведение этапов Кубку Европы чи Света. А это возможно на самом вы считаете? <связано> <связано> я, я считаю, что должны приложить все усилия для того, чтобы провести это. это. Это возможно. Я еще раз хочу повториться, что в Украине такого места для триатлона, такого стадиона, как наш фестивальный причал, просто не существует. А в Европе я просто не встречал... Скажем, там, Хотя был во многих странах, не встречал еще вот такого места для проведения. Сейчас трибуны просто сделаны как будто для триатлона стадион. Трибуны для плавания, трибуны для транзитной зоны. Вот нам показывают. Одночасно, одночасно, да, одночасно проходит гонка. Что... И вот женщины закончили плавание, выбегают. Первая пара не, лидеров. Нет, человеки а, переходят на биг. Прошу, Сергея. Прошу, Сергея. я уже да, да, ждал женщин. Увидели лысого Ну ничего страшного. 8 на не очень торопятся, честно говоря. Но делать четко, аккуратно, быстро. Та же Это тройка лидеров, да, которые будут бороться, видимо, за призовые места. И, у, зараз, и дуже вот сейчас тоже очень сложная ситуация для нашей трансляции, потому да. <laughs> что нужно и... показывать. ось, вы видите ми... зона для урошения спортсменов водою. Ну, может быть, знаете, как специалист я скажу, красиво, здорово. Такого нигде нет. <laughs> Может быть, капельки побольше делать надо. Им маловато будет. Им надо душ посильнее душ нужен. Так вот, нам складно будет зараз треба показывать и финиш ну, девчат. Будем, смотреть, будем Так, и на велогонку и бег человеков. Да. А трасса человеков у бегу до, навіть за Новый Мист и потом уже... Сюда, на 4 круга причины. беговых, так. 10 километров, еще раз напомню ну, Будем исследовать, да, да, я считаю, да. что режиссер нашей трансляции в порядке И вот, вы знаете, еще группа оторвалась от основной группы Это три человека, тройка, это Глущенко, Сюткин и Король Глущенко Донецк, Король Донецк, Сюткин Черкасы Так, это, может э, претенденты на бронзовую награду Ну, там трое убежало уже это будет, да, но будет, здесь будет, я, я думаю, вы не здесь очень сильный э, Сюткин, а Алексей, это, да? атлет, да, вот он на ваших экранах такой, несмотря на такую мощную такую фактуру, он очень быстро бежит. А девчата все плывут, и все ближе-то ближе до э, финишной... Вот Андрей Глушенко, 34 года, хочу напомнить. Участник трех олимпийских чемпион мира среди юниоров 1998 -го года. Победитель этапа Кубка Европы 2007 не этапа, а Кубка Европы по сумме всех этапов. Лучшим был в Европе в 2007 году. И сейчас он на дистанции. Он преодолевает очень быстро, несмотря на возраст на, но тем не менее. Вот группа основная. Вот порядка двух минут, насколько я понимаю, около двух минут отставания сейчас этой группы. И это очень много уже. Это достаточно серьезный отрыв. Я вот дивлюсь на девчат, но майже застали не Вот они, силу, в паре они так плывут. Плывут, да, Качан и Витолина плывут вместе, смотрят вперед, выскакивают вылазить. И вот за... финиш э, дистанции с плавания. А, они выбачно финиш первого кола Это... безумовно. Да, да, да. -да, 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 -да. И снова... А вот Рыжихина. Вот ее прыжок. И, вот и снова гри... Гришина. Чет... Пере... Четвертая Гришина Александра остановилась, можно было не останавливаться. А дисну глядачанце подобается. вот не Харьков, элемент. Да. Это представительница Житомира. А вот Наталья Жук, Днепропетровск. Опа, остановилась, остановилась. Наташа, видимо, очки слетели. Это детская ошибка, ошибка в плавании. Вы знаете, когда пловцы прыгают со старта, слетают очки, не готово. Но это две секунды ничего, я думаю, не решит. И вот мы видим уже группа мужчин, которая убежала на беговую дистанцию. Напомню, 10 километров. Это Дудкин, вот безуглый пловец наш лучший. Но это цель... пистол Одесса. А это девушка из Запорожья, Юлия. Глядачам подобается. Да, да, это интересный целый момент, момент, когда вот прыжок. У некоторых нет сил толкнуться уже сильно. <laughs> Все-таки очень тяжелая дистанция, Безумоле. очень сложная, Безумоле. очень сложная. Считается, я считаю, что, говорю, очень... один из самых тяжелых видов. Насамперед, таратлон – это олимпийская дистанция. на насамперед, напевно, э, ну, бачите, глядачи на ваших экранах. Это и, олимпийский вид спорта. Да. Грядачі, так, и насамперед, ну, на грани можливостей, напевно. На грани человеческих возможностей. Тем более, хочется подчеркнуть э, жару. Погодные условия очень сложные, очень тяжело. И можете представить, что вот атлеты проходят дистанцию примерно на пульсе 170-180 ударов. Около двух часов. Вы можете представить, что такое 180 ударов в минуту? Два часа. Возможно ли такое для нормального, обычного сердца? И когда врачи, проходят обычные врачи, не спортивные, слушают сердце или берут кардиограмму и видят пульс в покое 28-30 ударов в минуту, считают это уже патологией, брадикардией и надо срочно госпитализироваться, понимаете? Но это нормально. Это, это для такого уровня спортсменов нормальный пульс, скажем так. Ну что ж, мы видим сейчас девчата на втором уколе дистанции из плавания, а мужчины уже основную своей массой уже долают дистанцию, беговую дистанцию. Беговую, да, уже бегут. И вот видите отстающие группы девушки здесь, где-то Олеся Пристайка одна из сильнейших триатлетов Украины, но ее плавание, вот она справа плывет сейчас, это это лидирующая группа, да? Так, так. Так, это лидирующая группа впереди отплыла. И явно будет... Вот, вот для чего, что важно плавание. Вы видите сейчас... Шесть или семь спортсменок отплывает, и, возможно, они все вместе будут и уезжать, и ехать одной группой лидирующей. То есть это будет лидирующий -ли -ли да, да. такой полотон, а, да. А догнать эту группу будет очень сложно. А чему перед лидером еда? До... Это по правилам, по международным правилам. Кстати, в Украине мы опять же впервые. Это такое Лидер, пишется, где написано да, э да. лидер. Ну, за рубежом пишется First, единица и ST, английский. Это для того, чтобы глядящие не заважали? Нет, да, чтобы зрители видели, где... Нет, это чтобы видели... Сейчас будут круговые, то есть будут обгонять на круг некоторых спортсменов, да, отстающих. И видно, где лидер, где бегут лидеры. Ну, известно, для ориентирования, Это для зрителей, это все для зрителей. Вот Качан, вы видите, как активно, я бы даже сказал, агрессивно плывет. И... Вышла на первую позицию. Видно, хорошо готова девушка. Хотя бы, во всяком случае, в плавании. К этому старту хорошо подготовилась. И ось, вот перша кола. Завершение да, заканчив... первого кола для спортсмена. Сапунова и, Сапунов и Мартыненко. Для лидеров. Да. Сапунова и Мартыненко. Оба из Житомира. Хочу напомнить, что Сапунов является сейчас и тренером. Последний год они работают вместе. Они зиму на Кипре просидели. Отработали на Кипре отличный сбор. Потом Болгария сбор. Сапунов был восьмой на чемпионате Европы, а Мартыненко был десятым. То есть... Вот что-то подсказывает судья. Ну, вроде все нормально, продолжают гонку. А вот выбежал дорож Назар, это уже круговой, это он выбежал из транзитной зоны. и так опять плавание у нас, да? Пока мы перейдем до плавания, хочу запутаться. насколько важно оси у у на беговой дистанции, чтобы глядачи не заважали? Это, ж... это, очень важно. И мы... На, Насампер... на накануне... это важный элемент. Да, да, да. да. Для спортсменов. Я еще раз говорю, что приложили большое усилие власти города и милиция, и ГАИ, и работают безукоризненно. Трасса перекрытая. Мы видим... Волонтеры, э, да, волонтеры так. стоят на протяжении всей дистанции, э, стараются предупредить выход на беговую дистанцию зрителей, потому что это просто опасно. Ребята перегрел, перегрелись немножко, голова соображается уже тяжеловато, и могут совершить какую-то ошибку, это может и быть, так. ребенок может выскочить. И поэтому это очень важно, перекрыть дистанции. Так, здесь складная организация, складная проводница их замаганий. А на сколько у популярность триатлона? Я да, вот мы его еще не говорили вот об этом. На световом уровне, Вы так. Вы знаете, вот благодаря нашей трансляции, благодаря тому, что мы проводим чемпионат в Днепропетровске, где много людей, мы видим тысячи людей, хотя бы люди узнают о том, что такое есть вид спорта. Вы знаете, это немножко обидно, когда подходят люди и спрашивают, «Триатлон, да?» Ну, это биатлон, это вы там стреляете, едете на лыжах, а третий вид, и вот как-то немножко становится... Вы знаете, Сергей, вы правы, вы правы, действительно, до меня, до за... початку трансляции, подходили мешканцы места и спрашивали, что тут за вид спорта, что это за триатлон, действительно, Багато кто не знает. Но, я скажу, что были в Германии, во Франции, Италии, Испании и так далее. И не, не, любая, любой пенсионер, бабушка, дедушка знает, что такое триатлон. Это очень популярный вид спорта. Вы представьте, плавание, легкая атлетика, велоспорт. Это циклические виды спорта, самые популярные, согласно. Королева спорта, легкая атлетика, плавание, да? Тур де Франс знают все. То есть это самые популярные виды спорта. А вот когда и сместили вместе, получилась такая динамичная гонка, и э, атлет должен быть и пловцом, и велосипедистом, и легкоатлетом одновременно, понимаете, это очень сложно, очень тяжело, но это зрелищно, это динамично, это красиво. Интересно, мы этого бачим, это да, система да, мороженого, да. действительно. это очень интересно. А я читал в интернете что о последний этап кубку Ситу у Гамбурге в Гамбурге он собрал почти 200 тысяч глядачів. Это Даже правда? Говорят, до 300 тысяч. Невероятно. Вот Инна Рыжих была на этом этапе в Гамбурге, рассказывала, как очевидец. Это просто забыла в гостинице свой бейдж, где у нее она элитная спортсменка, она участвовала. И с этим бейджем ее пропускали в любую зону, в любую транзитную зону, то есть на трибуны. Но она его забыла и не могла пробиться, не могла смотреть. И ей пришлось смотреть в онлайне, на большом экране всю гонку. И вот так вот. Но ну, эта гонка была Инна, если ты смотришь див, див, нашу трансляцию запису, не забывай больше больше. да тут Не забывай. Да. Да. Это мужчина, Но это мы жартуем, безусловно. А, а вот и Дмитрий дивим... Малер мы видели, спину показали нам. Ну, сейчас мы видим вот такой микс и да. плавания, и бег у Девушки заканчивают, одразу, мужчины так. бегут. Тут будем сейчас переключаться. Очень вот, э, мы знакомимся с Традиционным Днепропетровским, уважаемые прихильники спорта, и надеемся, что вы э, Одержайте приємні враження. Mm, я теж сподіваюся на це. Я давно би там відео. Сергей, можливо, щось в нашій трансляції не так. Ви бачили набагато кращі варіанти в Європі uh, та світі. В Україні краще поки не випадки. Ну я все в сравнении, ви знаєте, на Україні пока краще я не видел. Тому що вона Так. <сум> <сум> да. Можливо, і так. Дивимо, з дівчата вже, на мій погляд, вже готуються завершити станцію сплавання. Да. Хотя вы знаете, извините, я вас перебью, я вас сказал, что лучше не видел, наверное, это не скромно с моей стороны, как я автор идеи, там, организатор, главный судья, но мне бы очень хотелось, чтобы так было, наверное, поэтому я так заявляю авторитетно, что... Ну, я уважаю, что после завершения чемпионата будут какие-то и так? Ну что, давайте посмотрим по лидерам, сейчас видно, кто плывет, как и предполагал Качан, Витолина вторым номером, И Рыжих... Третья и четвертая Левковская, Ксения, город Харьков. Вот четверочка, чуть-чуть оторвалась, вы видите, за свет такой появился. И скорее а плывет... за все это будет дальше, да. так? Возможно, да. Ну, Гришина вот чуть-чуть сзади. И вот четверочка уже, которая может уезжать и должна уезжать. Наша и на Рыжих, третья, так? Да, пока третья она держится. В общем-то, так она в лидирующей группе приплыла. Увага, вода... увага, зараз финиш. Плавательного сегмента. И переход до микзоны зоны да. на велосипеды. Девмось. Так, це лидер. Это Качан. Или то она побежала, вот Инна бежит рыжих. Э, мне сдалось, его на э, трохи На лестницах на подъеме было немножко, да. Але все хорошо, его она продолжает. Я, да, она продолжает гонку, все нормально. Я думаю, ничего серьезного. И вот подготовка. Так, кто скорее э, а, приготовится? Вот Инна подбежала, все нормально, все хорошо. 054. И первый номер. Чан, вот. Витолин, На шоссе да, и зараз. Лежат. Вот, посмотрите, они по-разному по запрыгивают. Кто-то на ходу, кто-то... Дистанцию? 40 километров. 40, Такая же, как и у 40 мужчин. 40 километров, километров. дистанции. Никаких так. скидок для женщин. Вот края. группа. Вот Гришина Александра. И Черненко Анастасия Житомир. А вот Юлия Листратова. Она... Плавание-то у нее отстающий вид, но следующие два вида у нее очень сильные. И mm. Вот она сейчас выбирает... А вона... Просто. А вона не дуже... Не стала Нет, недалеко, недалеко, но ну, они уже уехали. Тем не менее, посмотрите там и велосипед, и колеса, и, конечно, оборудование. И вот смотрите, сразу она начала так активно ехать. Это уже беговать дистанция. Это человек. наши лидер Мартыненко. Мартыненко, Егор. Стыгли показать ему да, лидеры вот наши. Наташа Жук, это тоже наша участница два года новости, вид, вид, землячка. Да, землячка. Два года в триатлоне, видимо, еще видите, не очень быстро пока, но тем не, не менее. Танка так. Да. Вот, стала на ноги наконец-то. Разогнать надо велосипед. И нас догонят. Здесь сейчас будет обуваться. пелотоны, скажем да, так. Да, да, <свят> да. ну, видимо, видите, не хватает сил. Это из Запорожья девушка. Фамилии мы не пишем почему-то. Хотя должны быть фамилии. Видите, у всех есть фамилии. Страна. Это Дорож, город Львов. Неоднократный чемпион Украины в прошлом. Вашковато Не... бежать. Да, ну 31 год ему уже, и сейчас, видимо, ему тяжело. Видимо, жара не дает ему возможность бежать. Тоже плавание не лучший его вид. А да. Ирки закинчиваете триатлонисты? Это по-разному. Как позволяет... Ну, Среднему. среднем, в Ну, есть где-то 32-35, где-то вот начинают люди заканчивать. А вообще после 25 только развивается. То вот то Сапунов... 25-30 да. 20 троковцы... Да, ну вот Сапунову 29 лет. Сейчас он в рассвете, это 29-30 лет для триатлониста, это великолепный возраст, когда уже и опыт огромный приобретен за годы выступлений, и тренированность уже накапливается с годами. Вы знаете, что марафонцы, лыжники, все-таки это более зрелые спортсмены, это... Редко когда сверх сверхталанты выстреливает в 20-25 лет, 18 тем более. И вот смотрите, Иллюстратова догнала цепитеры, групп, цепитеры. Да, Это уже лидеры. И вот Левковский нам показывают. Качан, Рыжих. И, Сап, и Елистратова. Иллюстратова догнала, очень быстро догнала. Я говорю, что одна из сильнейших. И, видимо, видите, она уже. пока...